Всем привет! Вот такую погодку мы собрались погулять после садика с Лукасом и с кем еще? С Соником. Соник, а ты на снегу не кажешься такой милый, как без снега. Какая довольная, счастливая, бежит, гуляет. Соник, тебя надо к санкам привязать. Будешь санки тащить. Кто это у меня тут на санках? Лукас, привет! Помаши ручкой. Тебе не холодно? Как красиво! Снежная погода. Снег идет, ветер. Красота. И Соник довольная, счастливая. Выбралась погулять в снегу. Сколько счастья для собаки. Большего и не надо. Только дайте погулять. Еще бы без поводка отпустить. Было бы еще лучше, да? Так обычно такая белая выглядит собачка наша. А тут в снегу уже не кажется такой белый. Снег белее, пока он свежий, только что выпал. Ой, как много. Это вот, считай, вот за 2 часа замело так. Пока Лукас был в садике, да, Лукас? Тебе в садике понравилось? Хороший был день? Куда вы ходили с садиком? В лес ходили. Тебе ветер, да? Хорошо было в лесу? Сильный, да, дорога остается от нас. Сильный ветер как раз в лицо. Собаке все нипочем. Надо ей шубку одевать, наверное. Ну, хотя еще не так холодно. Просто ветер. Стройка не прекращается даже зимой. Строят. Построили, сразу же жители въехали. И уже следующий рядом строят. Да? Эти, наверное, тоже уже там машины припаркованы. Значит, там тоже уже живут. И в том доме точно. За этими строителями. Да, Лукас? Теперь за дерево побежишь. И как я тебя поставлю теперь? Иди сюда. Назад иди. Это Соник сама придумала. Оригинально. Не надо идти. Да? Тебе не тяжело, Лукас? На саночке прыг и поехали. Вот так вот. Удобно гулять. А мама вези. Соник. Ты замерзла, что ли? Чудик. Вот так вот. Давно на санках не катались, да? Не было такого снега еще. Так, куда мама вас везет? Надо немножко на дорогу тоже смотреть. И Соник пристроилась. Соник хорошо. Замерзла немножко, наверное, по снегу-то ходить. Это только так кажется, что на улице тепло. Снежок холодненький. Посмотрела, кого она везет. Это не она везет. Соник, это не ты везешь, а Лукас тебя везет. Мама вас везет. Все, пошла. Да. Ты ее не звал, она сама к тебе пришла, да? Сама пришла. Прыг в твои санки. Вот как стряхивается. И пошла дальше. Ну, пойдем. Ничего не смущает нашу собаку, да? Мы погуляли немножко на Фраме, на детской площадке. Но Лукасу скучно, не захотел никуда идти. Погуляли немножко, подышали свежим воздухом. Как только начали ехать на санках, сразу же наша принцесса уселась. Раньше Лукаса. Так что Лукасу даже неудобно сидеть. Че ты боком сидишь? Поставь ножки прямо. Вот. Она убежала. Ей не понравилось, да. А то она раньше Лукаса даже села. Да? Вот
так, быстро-быстро, на саночке. Устала немножко уже гулять. Ну, пойдем домой, наверное. А, нет, мы еще хотели с горки скатиться. Посмотреть, сейчас вроде уже снега много. Зима радует. Да? Такой сюрприз. Много-много снега падает за короткое время. Если так дальше будет, то снежок продержится, не будет сразу же таять. Вот на такую гору мы забрались. Мы в прошлом году здесь катались. Очень скользко, неудобно забираться. Лукас хочет сейчас попробовать скатиться вниз. Попробуешь? Да. А Соник зачем пришла сюда? Соник, ты не поедешь? Ты уйдешь. Да. Вот так. Да, Лукас держится за санки. Не бойся. Надеюсь, здесь так круто кажется. Держись. Мама! Молодец. Круто было. Только тяжело залазить. Было бы полегче залазить, вообще было бы круто. Мы в прошлом году здесь катались. И с той стороны, ну, не было такого бурьяна. У тебя получилось скатиться? Молодец. Круто было? Упал немножко? Да. А еще? Ого! А ты сможешь забраться? Вот какой здесь бурьяна все поросло. Кусты и трава. В прошлом году вроде травы не было. Она, наверное, потом уже поляжет, да? Вау! Комок какой! Соник не знает, что делать. Лукас хочет еще раз попробовать. Отсюда скользко все-таки залазить. Трава тоже скользкая. И слой снега уже хороший. Оттуда попроще, да? Ой! Надо будет санки тебе как-то отправить. Аккуратненько. Главное, чтобы там колючей травы не было. В глазки, чтобы не поколоть. Ой, аккуратненько. Чуть-чуть осталось, ты уже почти наверху. Давай. Сейчас я тебе санки отправлю. Как-нибудь. Еще пару шагов. Соник что-то ищет, следы от собак. Ага, забрался, молодец. Сейчас санки тебе принесу. Веревочку, да, вот, молодец. Аккуратненько. Вау! Прям задом. Не успел даже сесть. Круто было, да? Смотри, ты даже землю раскопал. Вау, как круто. Так скользко, да? Еще раз, ну давай еще раз. Иди оттуда же, откуда ты шел. Ага, да, оттуда. Я тебе санки потом брошу. Что там Соник нашла? Соник тоже пойдет кататься, да? Ты тоже хочешь кататься, Соник? На гору. Как тебе легко забираться? Вот так бы нам было легко. Маме скользко залазить. И Лукасу скользко. А Соня как ни в чем не бывало. Она у нас царь горы. Уже на горе. Аккуратненько, да, там травка еще высокая. И Соник ходит, как ни в чем не бывало. Ей не скользко даже. Раньше тебя она забралась. Ой! Немножко сбился с пути. Еще чуть-чуть. Эй, Соник, не мешай! Соник, не мешай! Соник! Ой, засранка какая, а! Помешала Лук. Ага, и на санке. Катайте меня. Принцесса, королева. Царь горы побыла, да, и теперь вот Лукасу пришлось спуститься. Моська в снегу. Упал, да, немножко. Из-за Соника упал немножко. Личико, дай вытру тебе. Вытру от снега. Пойдешь еще? Ой. Ну давай, иди еще. Теперь я не буду Соника пускать, а то она такая шустрая. Мама ее не удержала, не думала, что она пойдет тебе мешать. Давай, залази. Ой! Не поваляешься, не залезешь. Сейчас придем домой, да? Вау!
чай сделаем маме теплый. А ты что, тепленькую водичку попьешь? Или чай попробуешь? Тепленький чаек попьем. Вкусненький. Согреемся, да? А Соник вот сидит уже, все. Катите меня домой, говорит. Что, вы еще собираетесь тут с горки кататься? Я хочу домой. Да, Соник хочет домой. На тебе одеялко. Одеялко тебе постелю. Иди на одеялко, садись. Садись на одеялко. Не хочешь? Да. Холодно, зайки. Сейчас пойдем уже, Соник. Сейчас уже пойдем. Лукас, еще один раз и пойдем. Хорошо? Вот, у него уже получается. Полдороги. Давай, давай, Лукас. Не успел опять. Опять не успел сесть. Настолько скользко. Не успел сесть, зайка. Ну ладно, пойдем тогда, да? Пойдем. Скоро уже Никлас со школы. Скоро уже Никлас из школы приедет, да? Ты устал? Хорошая погода? Да. Давай. Одеялко тебе под попку. Одеялко тебе постелим красиво. Вот так. Я забыла. Я его специально не давала. Я думала, вдруг ты его потеряешь по дороге. И поедем тогда. Поедем ждать Никласа, да? И греться. Чай пить. Все. Всем пока-пока. Не мерзните. Здоровья, удачи. Берегите себя и своих близких. Пока-пока.